Всем здравствуйте! Тема гадания. Что стучит в вашу дверь, в вашу жизнь, какие перемены? И стоит ли открывать эту дверь, да, к этим переменам? То есть, если негативная какая-то ситуация, можно ее увидеть и понять, оценить. Ну и что успокоит. В итоге, как говорится, сможете ли решить какие-то вопросы? Может, перемены и хорошие. Если нужен совет, консультация, расклад, пишите на WhatsApp. И индивидуально личный расклад, конечно. Итак, первый вариант. Что стучит в вашу жизнь? Второй вариант. Третий вариант. Стоит ли открывать этот, что стучит, да? Стоит ли, или как это относиться? И сможете ли вы успокоиться? Ну, то есть оно может это и хорошее быть, успокоить вашу жизнь. Или, как говорится, сможете ли вы решить, если это проблема? Итак, смотрим, что стучит. Первый вариант. Свобода. Легкость. Радость. И хорошие могут быть перспективы, которые вы можете взять. Ну, стоит ли? О, конечно, стоит. Смотрите, маг. Это вариант, может, мужчины, а может, профессиональных каких-то дел. И, ну, или денежных. Тут деньги, чувства, социум, дела, документы. Поэтому отлично, успокойтесь деньгами, успокойтесь статусом, положением, уверенностью. Ну, мужчина вообще благодать. То есть вот стучит, откроет, успокоит. Отлично, первый вариант. Вам действительно какой-то, может быть, шанс, связанный или с семьей, стучит. Прям хорошо очень такой. Или чувство, любовь. Может быть, финансы, работа, карьера, подработка, статус. Очень хороший вариант. Вот радость действительно, хорошая энергия, возможности. То есть их надо брать, прям вот включаться, заявлять о себе, показывать себе, стремиться к этому, начинать там, как говорится, вот все идеально. У вас это вот и по работе хорошо, и по положению отлично, и как мужчина рядом, например, плечо, или там отец, брат, сын тоже. Все нормально, берем, да, первый вариант. Все классно. Так, что здесь стучит? Рыцарь Пентакль, ну или молодой человек. Может быть, также работа стучать, карьерных моментов, новости какие-то хорошие, денежные ситуации, финансы прям могут ваш. Так, стоит ли брать? Ну, упорство, да, это, как говорится, может кому-то не понравится, но лучше, наверное, брать, что успокоит. Ой, а за вами тут явно будут, вам будут мешать. Кому-то вы, скорее всего, можете стать поперёк горлом. Оно предложение такое может быть. Прям видите, рыцарь Пентакль, доходный или молодой человек. Ну, вот тогда понятно тоже, что кто-то против. Начинают злословить, сплетни собирать. То есть спокойствие время вам вряд ли. Вариант-то, может, и хороший. Вот. Это когда от своих-то ручек все человек делает, но, то есть, например, должность очень хорошая, но найдутся люди, которые на это место тоже метят. Так вот. Или вам дорогу, путь кто-то хочет перейти. А дорога, путь может быть жизненных моментов, судьбы. Может, у вас тут такой шанс, а вам кто-то хочет закрыть эту дорогу судьбы. Ну, тут такой вариант, да, от сторонних людей может прям разрушиться благо какое-то. Что здесь стучит? Шанс,
новые земли, новые люди. Ну, рождение ребенка у кого-то может произойти, статус поменяться. Стоит ли брать? О, а императрица успокоит. Старшие арканы, берите, берите, у вас жизнь поменяется. Поменяется жизнь. Это вы выйдете как бы из плена, из зимы, из тьмы. Это будет перемена с императрицей. Это откроет вам широкие перспективы. Кому-то личная жизнь, любовь, отношения, свидания, жизнь, свадьбы, роды, дети. Если это все возможно. Кому это семья, улучшение отношений. Кому-то земли другие, переезды, качественные. Качественно прям жизнь поменяться может в императрицу. Наконец снимите какую-то заботу с себя. Город, страна, работа. Все может улучшиться вот таким качеством. 3 старших аркана. Это вещь. Это вот и любовь, и финансы, и здоровье. Это тоже вот это праздники. То, что как бы давно мечталось, может, это исполнение может быть. Очень хороший вариант. Именно вот выбраться в свет. Открываются такие хорошие императрицы перспективы. И именно шанс какой-то, ваш, может быть, поступок. Это вот новый цикл, новая жизнь, превосходная. Благодарю всех.